Всем привет! Вы на канале Лиза Мур. И сегодня угадайте, что я буду делать. Это будет нестандартное видео для моего канала, потому что сегодня я делаю слайм. Да. Это будет странно. Надеюсь, я очень надеюсь, что он получится, потому что я уже делала слаймы, у меня не получалось ничего. И я узнала, почитала в интернете, какой клей лучше, какой там это, какие ингредиенты. Итак, я вычитала, что самый, не самый лучший клей, подойдет клей для слайма, клей ПВА Луч, от фирмы Луч. Я взяла 2 банки. Вот. И также я купила тетрапарат натрия. Вот тетрапарат натрия. Натрия тетрапарат. И также пена для бритья. Вот такая простая пена для бритья. Тут у меня все, он залез по клетке. Он просто под столом стоит. Ну и вот. И давайте начнем. И для начала, кстати, я еще взяла ложечку и тарелочку, где я буду делать это внизу. Для начала я возьму маленько клея, налью, попробую маленький внизу сделать. Если получится, то я буду все наливать. Просто вы же понимаете меня. Так, ладно, сейчас нальем маленько клея. Я думаю, вот столько хватит. И теперь добавляем по чуть-чуть тетрапарат. Сейчас я его открою. Тетрапарат. Так, сейчас я вернусь, когда открою этот тетрапарат. Я открыла тетрапарат. Теперь чуть-чуть добавим. Чуть-чуть. Наливаем, мешаем. Ого, он сразу на глазах загустился. Ого. Сейчас я возьму его уже руками. Ого. Тетрапарат, конечно, было много для такого маленького. Он загустился, поэтому, думаю, можно делать все остальное. Так. Даже мне это убрать. Налью, беру в крышечку. Теперь руки жирные. Сейчас я схожу за тряпочкой. Так, у меня ракурс чуть-чуть поменялся. И сейчас я буду весь клей выливать и загущать. Так, тетрапарат прикроем. Так, отставим. И берем клей и откроем полностью уже. И, кстати, еще я буду красить клей. А красить я буду вот этот вот гуашь. Покрашу я, естественно, красным, чтобы получился розовый. Фу. Что здесь надо что-то открывать? Что, издеваетесь? Или не надо? Ой, тут ничего не надо. Мне казалось. Ладно, все, и теперь наливаем. Кстати, этот клей лучше. Подождите. И, простите. Этот клей, как я уже хотела сказать, я купила в фикс прайсе. Ого, я вылила и уже очень много. Он очень густой, он, кажется, уже загустился внизу. Давайте еще одну баночку добавим. Добавляем. Минуточку. Я недолго отключилась, потому что у меня пришел папа, его надо было встретить. Сейчас я вылила весь клей и теперь перемешиваем. Там уже был тетрапарат внизу, и теперь перемешиваем. Это уже что-то получается, он загущается. Снизу уже есть комочки. Сейчас это все вымешу. Клея получилось очень много. Вот клей.
загустился, там маленько есть. Ну ладно, давайте маленько еще помешаем, может он загустится. Ну весь он точно не загустится, потому что там слишком мало я добавила. Сейчас давайте добавим чуть-чуть. Так вот добавим капельку. Смотрите, столечко капельку я добавлю. И теперь будем перемешивать это все. Смотрите, какой густенький клей. Сам по себе клей он пустой. Так, перемешиваем. Я забыла пену для бритья добавить. Вы что? Блин! Добавляем, пока не поздно. Вот, все. Добавила. Теперь, пока не поздно, перемешиваем с клеем. Как я могла забыть? Все, перемешиваем, пока не поздно. Только, я думаю, хватит. Мне нравится запах пены. Такой. Вкусненько. И теперь давайте сначала добавим краску. Ваш. Кроем с другой стороны, чтобы не травмировать смесь. Так. Тут уже есть краски. Кисточка. Берем красный цвет. Я уже умазалась, как всегда. Ну ладно. Так, заливаем красный цвет. Я хочу, чтобы он яркий получился. Ух ты! Рисуем на лизнее. Думаю, такого цвета будет достаточно. Такого яркого цвета будет достаточно. И это пока отложим. Так. Я уже уляпалась в чем-то. Смотрите, что стало с этим листом. Он совсем затвердел. Мешаю. У нас получится такой нежно-красный. Что вот его не получится явно. Хотя, может быть, и розовый получится. Кстати, напишите в комменты, какой ваш любимый момент, когда вы делаете лизун. Ну, допустим, у меня самый прикольный любимый момент, когда мы добавляем тетрапарат натрия и ждем, когда он запустится. Короче, смотрите, какой цвет сейчас должен получиться. Он получился, кстати, розовый. Смотрите. Цвет получился. Если не увидели, потом еще раз покажу. И все. Теперь добавим пену. Все добавили. Еще чуть-чуть помешаем краску, чтобы она уже не окончательно. Все, и теперь добавляем тетрапарат.
естественно, разрушается уже. Но не весь. Пока что помешаем. Минуточку. Все еще перемешиваю. Сейчас еще будут тетрапарат добавлять. Капельки. В общем, смотрите, я тут добавляла, сделала тетрапарат, и он уже такой, знаете, да. Он уже тянется. Ой, и тут же расплывается. Ну, то есть, я думаю, если вы как-то помешаем, может быть, он и отстанет. Сейчас я от ложки отлеплю. Ложку пока отложу. Лучше не мешать руками. Ну, еще ужасно, конечно, отлипнуть рука. Но от стенок его уже можно отлепить. Отлепить еще можно от стенок. Вот. Сейчас я буду мешать. Но от рук он, естественно, отлипает. Чуть-чуть, совсем капелючку там добавим. Все, попробую вымешать. Но это уже явно похоже на лизун. Такой получается воздушный, видите? Он пока липнет к рукам. Еще чуть-чуть. Добавим тетрапарата. Чуть-чуть, капелючечку совсем. Капелюшечку, совсем капелюшечку. Будем вымешивать. Мешаем.
липнет еще к рукам, конечно. Ну, его отлепить можно. Он такой расплывчатый получился. Не то, что тянется. Из него, конечно, пузыри, если вот так вот переэтовать, да, вы знаете, но не получится. Он такой чистый, вот такой вот так вот менять. Кликать он, сейчас посмотрим. Может ли он кликать? Ну, кликать он кликает. Ну, я думаю, он очень круто получился. Так, сейчас берем. Давайте положим его на стол и посмотрим, размазывается ли он или же нет. Он моментально растекается, и он суперски размазывается. И да. Такой воздушный, смотрите. Так, какая тарелочку. И еще чуть-чуть добавим. Чтобы он уже не лип к рукам. То он пока что жестко липнет к рукам. Ну, в смысле, вот отрать-то можно. Прямо жестко липнет к рукам. Но он липнет к рукам. Так, ну слайм. Он все еще липнет к рукам. Почему я его еще и вмешиваю? Кстати, он получился. Лепим одну другую слайм и его все еще поместим. Знаете, это как неудобно, скажите. Ой. Кликай, он, конечно, круто. Вот, стол еще. Он только вот так будет расплываться. Видите, он очень круто расплывается. И он размазывается. Какой же он классный получился. О, я рада очень, что этот слайм получился. Но он липнет к рукам, поэтому сейчас мы еще чуточки добавим тетрапаратом, чтобы наконец-то он не лип к рукам. Когда с тетрапаратом трогаешь, он не липнет к рукам. Сейчас мы возьмем и вымешаем с тетрапаратом. Вымешиваем. Обычно, смотрите, кстати, какой цвет получился. Вот, розовенький. Мне нравится. Он получился воздушный, когда его мешаешь, такая розочка обалденная получается. Мне нравится. Вот, смотрите. Он очень круто растекается. Блин, это супер. Он, конечно, не хрустит. Он очень-очень-очень круто раскатывается. Он моментально растекается и круто кликает. Видите? Смотрите, как он растекается. Опа! Круто. На мой взгляд, очень круто получился слайм. Вот такие крутые розочки делаются, знаете. Сейчас делаю розочку и покажу вам, какая она крутая получается. Сейчас еще капелюшечку добавим. Это тетрапарат, потому что он практически не липнет. Опа. Теперь достаем его и вмешиваем. Шире круг, музыка своих друзей.
всех подруг шумных. Итак, запоминаем дату, какого у меня получился свой первый слайм. 18 число, 10 октября. Ну, вообще 18 октября 2018 год. Вот. 18 октября 2018 год. Это просто замечательно. На всю жизнь. Ой, давайте. Он еще липнет к рукам все равно. Положим опять в тарелочку. Добавим капелюшечку тетрапаратка. Я это уже говорю какой раз. Сейчас липаем его от своих рук. Нужно добиться того, чтобы он не лип к рукам очень-очень жестко, прям это он липнет к рукам очень-очень сильно даже. Так, у меня места мало, поэтому минуточку. Вот. Скачала какая-то рекламка, что мне места мало на телефоне стало. Но это того стоило, потому что у меня получился офигенный слайм. Офигенный просто. Я вообще очень рада, что он такой. Кстати, он уже почти не липнет. Чуть-чуть капелюшечку тетрапарата. Поэтому перестанет еще липнуть. В концов. Из клея луча получается очень чуть-чуть почистила свой телефон. Простите, что такие отрывки будут, потому что у меня все время писало, что у меня мало места на телефончике. И вмешиваем опять. Очень крутая розочка. У-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Круто. Мне очень нравится. Ой, как я уже это в 100-й раз повторяю. И смотрите, какая розочка крутая получилась. И он вот так вот размазывается. Он тоже очень-очень круто размазывается, если его положить на какую-то там поверхность. Он, конечно, моментально расплывается, но он очень-очень-очень круто размазывается. Наверное, я его не понесу в школу, потому что у нас такая мода началась, скажем, то, что в школе там мы лизунов делаем. Ну, я тоже решила попробовать, почему бы, собственно, и нет. Все-таки крутые лизуны получаются, особенно самый крутой лизун получился у Ксюши Якутович. Ксюша, если ты смотришь это видео, привет. И да, у тебя самый крутой лизун получился, если честно. И, не знаю, может быть, я и понесу этот лизун в школу, но посмотрим. Но видео явно сегодня выйдет. Такое событие. Мне очень нравится, что он размазывается офигенно. Он как травожо... Ой, он как эти сливки получился. Смотрите. Вот он лизунчик мой. Смотрите, как он размазывается. Видите, как он размазывается офигенно? Смотрите. Также он кликает круто. Не слишком громко, но кликает. Не пожалела я, конечно, что купила клей. Чистила такой офигенный слайм. Он опять еще липнет к рукам, но уже не так сильно, потому что когда я добавляла тетрапарат, он более так остановился. Еще чуть-чуть добавим. Я думаю, может, он уже будет хороший. Вмешиваем. Ну вот он практически уже не липнет к рукам. Он как генетический песок получился, размазывающийся. Хоть я и не добавляла сюда генетический песок. О, как он круто размазывается.
Флаффи слайм получился у меня. Мне очень-очень-очень нравится. Он рвется, естественно. Ну, сами понимаете. Розочка, розочка. Очень круто, конечно. Ну, в общем-то, вот как у меня слайм получился. Сейчас еще чуть-чуть добавим тетрапарата. То все у меня не может перестать липнуть к рукам. Все липнет и липнет к рукам. Очень круто, конечно. Ну и вот, в принципе, он уже не липнет к рукам. Еще подальше добавим тетрапарата и все. В общем-то, вот такой вот слайм мне получился. Очень офигенный флаффи слайм. Он очень круто размазывается, я вам уже показывала. И также кликает. Тихо, конечно, но кликает. Из него, конечно, пузыри не надуешь, но он зато круто вот так вот размазывается. Мне круто. Очень-очень нравится. Из него можно делать офигенные розочки. Такие вот розочки можно из него делать. Ну, в общем-то, мне очень-очень-очень понравился, какой у меня внизу. Стой. Получился. Ну, в общем-то, вот такой у меня слайм получился. Сейчас буду делать обложку для этого видео. И на этом все. Всем пока. Если вам понравилось, как у меня слайм получился, то делайте по этому рецепту. У вас обязательно такой же получится. Тут просто главный секрет — не переборщить с тетрапаратом. Ну, вы сами понимаете. И сначала я расстроилась, что он не получится, а на самом деле получился такой офигенный слайм. Поэтому на этом все. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал Лиза Мур. И на этом все. Пока-пока. Всем пока.